Здравствуйте всем, кто смотрит это видео. Хочу показать одно видео такое. Как устранил я скрип заднего стекла на Mazda 6. В общем-то, мучился я с этой проблемой целый год. И сначала грешил как бы я на заднюю панель. Давайте посмотрим. В общем-то, разобрал я заднюю панель. Пришлось разбирать пластик, боковой, сиденье, вставка тут боковая. Ну, в общем-то, много чего. И результатов мне никаких не дало. Скрип остался тот же. Еще и не увеличился он. Ну, что ж, думаю делать дальше. Давай обзванивать знакомых автолюбителей. И мне посоветовали просиликонить резинку, которая находится под стеклом. В общем-то, благо был силикон, вот такой вот, смазка силиконовая. В общем-то, я просиликонил, все залил там, но результатов мне опять вообще никаких не дало. Я уже, можно сказать, руки у меня опустились. И зашел в интернет и вычитал одну вещь, что там мешают направляющие клипсы заднего стекла, когда клеют стекло заднее. Находится она под обшивкой. Вот, в общем, сейчас буду показывать. Находится в этих местах она под обшивкой. Что мне понадобилось? Понадобилось мне для этого стамеска, молоток и нож. Ну, не пугайтесь, ничего здесь такого страшного нету. В общем-то, начнем. Во-первых, тут стоят 3 клипсы. Ну, снимаются они очень легко, не ломаются, ничего. Ну, спокойненько так вот. Снимаем клипсы. На все про все мне заняло 15 минут. С полкой я провозился где-то полдня. Сняли, в общем-то, клипсы. И, в общем-то, вот здесь вот под обшивкой находится там, вот так вот она отгинается, ничего страшного, не бойтесь, она не сломается. Так, ну сейчас что-нибудь подложить, показать, чтобы мне помог баллончик. Что-то я его ставил вот так вот под обшивочку. Если видать там. Так, секундочку. И здесь вот она вот в углах. Чтобы виднее было. Вот на тех вот местах. Вот оно, это место. Видать, находится клипса, вернее, находилась направляющая клипса. В общем-то, стамеской мне пришлось срубить клипсу и ножом вот ее оторвать от стекла и затем потом вытащить. В общем-то, проделал я на этой стороне и на той стороне. И все, у меня скрип пропал моментально. Вот, в принципе, вот такая вот была задача. Сейчас я вам покажу эту клипсу. Клипса приклеена к стеклу. В общем-то, вот такая вот штука. Вот эта вот сторона, она приклеена к стеклу.
И вот этот клипс, которая срубленная стамеской. И ножом поддел, просто-напросто от стекла ее отковырнул, вытащил. Все, у меня скрип пропал. Скрип у меня был в такой степени даже, что я просто качал автомобиль. У меня скрип шел по всему стеклу. Я не понимал вообще, где он находится. Но после удаления у меня тишина. Видите, я качаю. Все, скрип пропал. Спасибо за просмотр. Может быть, кому-то и помог.